белолобый гусь. Птица из семейства утиных. Белолобый гусь близок по внешнему виду к серому гусю, но несколько мельче. Он имеет бурую окраску тела, живот беловатый черными пятнами, некоторые перья в крыльях также белые. Клюв розовый. В основании клюва белое пятно, за которое вид и получил название. Молодые особи белого пятна на лбу и пятен на животе не имеют. Белолобый гусь гнездится в тундрах Евразии, Гренландии и Северной Америки. Гуси из Европы зимуют у Средиземного моря, Черного и Каспийского морей. Улетают также в Среднюю Азию, Индию, Китай, Корею и Японию. Белолобый гусь прекрасно ходит и бегает по земле. На воде его можно увидеть гораздо реже. В основном к воде белолобые гуси прилетают только на водопой. Белолобый гусь – растительноядная птица, питается травянистыми растениями, водорослями, ягодами.